На водородной очистке Lexus GS 350 начал кушать масло после удаления катализатора и перехода на другую марку масла. На самом деле это не удивительно, сейчас очень много масел подделывают. Много слухов ходит про водородную очистку, что это развод, не развод. Скажу так, при мощном оборудовании это очень крутая штука, которая продлевает жизнь двигателю, поднимает мощность. Так а что говорить, на самом деле, перейдите, посмотрите, почти 200 отзывов клиентов с фотографиями автомобиля, этим все сказано. Не веришь, проходи мимо, а кому интересно, проходите, приезжайте, машину будет не узнать. Мы находимся в Санкт-Петербурге, ссылка в комментариях.